Починаємо зараз в ефірі. Доброго дня, Юлія Гончар, рада вітати вас, Українському ком'юніті голос громади буде Почути. І сьогодні з нами на прямому зв'язку один із найкрасивіших районів Черкащини це Корсун Шевченківський. Я рада вітати наших гостів, це пані Клавдія та пані Тетяна. Будь ласка, скажіть кілька слів вітання нашим глядачам. Пані Тетяно. Добрий день. Я Тетяна Павленко. Я представляю освітяну Курсу, я працюю в загальноосвітній школі і третіх ступенів номер 1 викладаю англійську мову. Також я багато співпрацюю з іншими громадськими організаціями, а тому сьогодні я вирішила запросити свою давню подругу Клавдію Колеснікову. Вона представляє регіональну асоціацію єврейських громад України. Чому я саме вирішила запросити? Тому що ми з Клавдією починали втілювати проєкту. Життя на Корсунщини. І хочу відмітити, що це стосується не тільки єврейських якихось громад Черкащини, і, наприклад, євреїв Корсунщини, А саме в такий спосіб ми намагаємося дослідити історію Корсунщини, зацікавити дітей і, і українців, і росіян. Тобто, те, в такий спосіб розвинути. Співпраці міжнаціональних меншин Курсовщини. А детальніше, будь ласка, Клавдія, скажіть, будь ласка, саме скажіть нашим слухачам, коли ви прийшла ця думка, ідея вам, наприклад, особисто запровадити таку організацію? І саме як вона називається? Будь ласка, вона прийшла не мені. Вона прийшла в голову нашого президента. Наша організація. Я перейду на русский язык, можно? Да, будь ласка, я Наша организация называется так. Региональная ассоциация еврейских организаций малых городов Украины. Мысль создать именно такую ассоциацию пришла в голову Петру Наумовичу Рожковскому. Петр Наумович Рожковский был одним из создателей Корсун-Шевченковского общества еврейской культуры. В 1990 году было создано такое общество, и до 1993 года подобное общество, по-другому они не могли называться, тогда можно было только таким образом зарегистрировать организацию национального меньшинства. И к 1993 году вокруг нашего города Курсония уже было пять таких организаций. Некоторые из них были созданы с помощью Петра Наумовича и, и, и других активистов еврейского движения Курсань. Там Клара Петрушанская, Борис Львович Петрушанский и Петр Наумович Рожковский. Вот эти вот люди, которые создавали вот эти вот организации вокруг. То есть вы мне тоже такую долгую историю. Очень <таспорожие> в этом году 20-летие. Я вас воспитан. В 1993 году пришла идея о том, что Каждая отдельная маленькая организация еврейская, с ней никто не хочет работать. Ну, то есть, как бы, а у нас очень похожие проблемы, очень похожий менталитет. И проекты, которые мы можем делать, они, ну, как бы, для нас... Большой город это большой город, а маленький районный центр, это, ну, как бы, немножко другой уровень, и мы друг друга понимаем. И поэтому вот таким образом сначала было пять организаций. Значит, было в Звенигородке, такое общество, в Богуславе, в Шполе, Каневе и Корсуне. Вот это пять. И сначала их было пять, потом постепенно стали создаваться общества, и некоторые с нашей помощью, в других городах. А это все на Черкашине, уже вышло за меж? Мы в самом начале, то есть Богуслава, это уже Киевская область, очень близко к Корсуне. Uh -huh. Это буквально, ну, меньше часа езды, вот, километров 80 где-то uh -huh. до города. И вот таким образом, значит, с 5 до 18, а вот сейчас на сегодняшний день, ну это уже как бы уже больше 10 лет, на 40 общин. Uh -huh. 40 еврейских общин Черкасской Киевской областей, кроме Черкас. То есть мы объединяем ну, не, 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 общины малых городов. Uh -huh. Ну, например, на Черкащине у нас, значит, наша организация входит в общины Корсуня, Канева, Золотоноши, Городыща, Смелы, Каменки, Лысинки, Звенигородки, Ватутина, Шполы, Тальново, Буков, Буков это в маль Мальтовском районе есть, в поселок. Жашкова монастыря Христина в Киеумане. Угу. Дуже только разгалужена. Ну, я просто уже не, перехожу на, Киевскую область. В Киевской области еще больше. И, вот мы существуем, мы, значит, объединились и постепенно стали какие-то проекты происходить. Ну, правильно, вы же не объединились, просто вы объединились. Общие дела. Но поскольку, ну, как бы инициатива исходила из Корсуня, то Корсунь стал центром ассоциации а ну, как бы создатель этой ассоциации стал ее президентом. Это очень хорошо. Тут я даже сказала, что это трошки не типово для Украины, когда центр не в Киеве, не в великом месте. А сам... Вот это, это самый типовая... уникальный пункт нашей организации, что мы не стоим над ними, над другими. Mm -hmm. Мы такие же. Мы такие же создали себе подобных. И мы объединились, и у нас общие цели, у нас общие как бы, ну, люди и так далее. Мы ну, постепенно э, объединившим, значит, должно было что-то происходить. Значит, первое, что было создано, школа. Была создана региональная воскресная еврейская школа. Дядя, дядя, в в году. А, а в, в следующем это... году в нашей школе уже будет 20 лет. Она работает, она работает на базе той школы, в которой работает Татьяна, на базе школы номер один. Ну, с самого а, да, я перебью Вас. И какие дети отведут? Ну, какого века, сколько детей? школа не просто детская, школа семейная. Ага. Потому что я она региональная. Значит, в школу стали приезжать семьи. Бабушки, дедушки, родители и дети. Значит, дети у нас, ну, до школьного возраста. С дошкольного возраста и до, до 18, и до 17 лет. Потом у нас есть группа взрослых, там может быть и 85 лет, и 70, и 50. То есть у нас не только для детей, у нас есть и группы и для взрослых. До речі, я хочу додати, що воскресну школу відвідують не тільки, наприклад, учні єврейської національності, й українці. Всі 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 так. Всі ми намагаємося згуртувати національності, різні національності, які проживають у нас. Mm -hmm. Це теж і дуже чудово. У нас школа, ну вона ж воскресна, вона не як школа звичайна. Oh -oh. Кожен урок – це клуб, кожен урок це гра, кожен урок це якийсь інтерактив. вместе какие-то спектакли, конкурсы, викторины, э -э, инсценировки. Ну, за все эти годы это было их э -э, сотни уже поставлено. И дети с удовольствием принимают участие, и, и принимают участие в написании сценария и с удовольствием выступают, и с удовольствием отвечают на вопросы. Если это какой-то конкурс, если это какая-то Викторина, ну, то є школа без скуки, так ми її називаємо. Школа без скуки, потому що вона ну, должна така. Кладі, скажіть, будь ласка, на які кошти ви існуєте, на які гранти ви подавали, що ви вигравали, де ви програвали, розкажіть, будь ласка, трошки фінансування вашего. Ну, я не буду я, так знаю то, ну, тот угол, которым я занимаюсь, але очень довгі роки нам допомагав фонд развития єврейських общин э, в Росії и Україні. под руководством Мартина Хоревица. А сами участники школы, они каким ещё нам помогают? Ну, ну конечно, они вкладывают там на дорогу, например, или uh -huh. они там на какие-то ну, призы, или uh -huh. они, например, э, ну, какие-то продукты свои привозят. То есть какой-то естественно вклад. Но э, оплатить ну полностью как бы транспорт, uh -huh. а потом люди приезжают из другого города и питание ну какой-то обед нужно дать хотя бы там какое то одно блюдо это же ведь тоже какие-то затраты поэтому ну, звучание, звучание. обращаемся ну сейчас там нам уже помогают другие фоны есть такой Объединенная еврейская община Украины угу. вот они какой-то вклад носят. ну, ну я в общем, достучаться, это... потому что это действительно не так просто Я сподіваюся, інформаційна така діяльність і те, що Ваш голос лунає в українській соціальній допоможе теж. Це тільки одне з направлінь. Які у ще є напрямки? Поділіться теж. Направлінь у нас більше 10. Як я говорю, ми образцово показательні Знаєте, раніше у власті було, оце такий колгосп, оце сюди треба возити, все показувати, бо в них все є. О, так у нас... Само собой, эта жизнь ну, как бы заставила, показала, что это нужно все делать. Значит, поскольку наши общины, ну, они территориально отдалены друг от друга, ну и Киевская, и Черкасская область, да. люди не могут постоянно встречаться. Но каким-то образом они должны обмениваться информацией, рассказывать о своей жизни. Поэтому в том же 1994 году, то есть на следующий год уже будет 20 лет, мы начали издавать свою газету. Вот газета uh -huh. называется «Надежда». Надежда, и у него есть название на еврейском языке. Есть же два еврейских языка. Иврит и идиш. Так, наше называется на идише, потому что на идише в местечках говорили. Mm -hmm. Иврите говорили в Израиле, в иврите говорили в синагоге, читали там ну, священные тексты. А люди говорили на другом еврейском языке. Так, вот у нас вот есть название, значит, Надежда по-русски и Гофенунг. Mm -hmm. <говорить> <говорить> какие темы вы высвечиваете в этих газетах? темы самые разнообразные. текущая жизнь наших общин. Все, что у нас происходит. Какие-то встречи, какие-то собрания. Мы отмечаем еврейские праздники. У нас происходят различные фестивали еврейской книги, художественного творчества, посвященные каким-то ну, каким очень актуальным темам, каким-то юбилеям, например, юбилеем Шолома Лейхема. Ну, классик еврейской литературы. Вот мы когда-то проводили серию фестивалей. Мы проводили это в 2004 году, когда отмечали. Ну я так показываю, оно когда-то так, вот так, видно, видно, видно. Да. Праздник на улице шолом -Алейхем. Значит, в девяти городах нашей ассоциации мы проводили фестивали, посвященные Шолом-Алейхиму. Ставили инсценировки по его произведениям. Целые спектакли ставили: стихи, посвященные Шолома Лейхему, потом художественное чтение его произведений, песни еврейские, которые он любил, которые он знал, которые знали герои его произведений. Ну, в общем, вот такой художественный, такой фестиваль еврейские книги, ну, с включением художественных номеров. Это было очень интересно, мало того. В газете мы тогда провели конкурс литературный Шолом в моей жизни. То есть люди писали, как они столкнулись первый раз с его произведениями, с этим автором, что э, что они узнали, что они открыли для себя свое личное отношение. И вот эти сценарии всех этих праздников, всех этих фестивалей и и статьи в газете и вот этот вот литературный конкурс и мы объявили еще в нашей школе воскресной объявили конкурс герои шо, конкурс рисунков детских mm -hmm. герои Шолома малайхима глазами детей у него очень много рассказов для детей есть очень много мы их изучаем в школе изучается в программе изучаем и дети рисовали, мальчик моту, там флажок, ножик и другие, в общем, тут оно в этой книжке есть, но я не думаю, что оно там сильно будет видно. Тут, тут оно в черно-белом варианте, я так не я вам хочу сказать, что современные возможности позволяют демонстрировать прямо на экране, если у вас есть в электронном виде, а вы можете фотографировать. Так, так, так. Живі. Але це треба буде звичайно, якщо я для набуті програм, так, заздалегідь підготуватися, як пані Тутяна ну, ми запросили до участі в дистанційному курсі. Я ми обучаємо і вона і... так і вона буде ділитися з вами знаннями про те, як працювати з сучасними технологіями. Це це можна буде показати. Ой. До речі, я хочу додати, що у квітні в нас перебували наші колеги з Америки два американські вчителі. Один із штата Вермонта і штата Каліфорнія. І відразу як він тільки пробув до курсення, він один Джордж Лупес, сказав, що він бажав би дослідити питання єврейства саме в нас в громаді. І мені трошки було дивновато, як це він знав цю інформацію. І він сказав, що він цікавиться цією інформацією. Ми плануємо наразі встановити такі певні відносини між євреями Америки і Курсунщини, і дослідити питання Холокосту. І в такий спосіб ми намагаємося встановити зв'язки не тільки між євреями України, а взагалі ті, які перебул, переїхали на проживання в Америку. Хоча я хочу додати, що цей вчитель він сам не є євреєм, що сам по собі дуже. Приємно і показує, що це, наприклад, питання холокосту, це не тільки питання самого єврейського, а взагалі питання, яке має, повинно бути досліджене. Клавдія, скажіть, будь ласка, певну інформацію про наш музей, який в нас є у курсу Так, Я... пані Клавдія, будь ласка, тільки якщо можна одну хвилинку, добре, бо в нас час добігає кінця. Найголовніше, що ви хотіли сказати, будь ласка. Это еще одно из направлений. Это далеко не все направления. Я просто покажу mm -hmm. у нас есть буклет. Mm -hmm. да, так, так. Mm -hmm. Называется региональный музей еврейской истории Меродами Штетла. Штетл на идише это маленький маленькое местечко, где в основном когда-то жили евреи там до, до революции, там до, до войны. Вот и называли они это маленькое местечко на идише Штетл. Вот поэтому мы так и назвали, мы родом из Штетла. Десять лет назад он был создан, этот музей. Почему возникла такая идея создания музея? Потому что до этого мы проводили различные фестивали еврейской книги, устраивали выставки, Значит, например, молитвенников старинных, старинных книг, каких-то вещей, которые мы нашли в общинах. У людей очень много оставалось каких-то вещей, которые можно было просто представить на выставке. Ну что, на выставке люди посмотрели, это все свернули. Так. Украина вымыкает камеру, чтобы сделать фото. Какая Пані Пани ой, пани Клавдия, мы вас не бачим, на жаль, але мы можем... <penst dessas> мабуть, якісь технічні проблеми, але час програми все одно вже добігав до кінця. Я хочу подякувати пані Тетяну Павленко за те, що вона запросила таку чудову, таку багато знаючу гостю. Е, звичайно, що ми сказали дуже мало сьогодні, бо час обмежений, лише 15 хвилин. Так, але я думаю, що за кожним напрямом можна робити серію передач. Сподіваюся, що так ми зробимо. Будемо з вами на зв'язку. І я хочу проекту Українська Шалком'юніті, голос громади буде почути, який дозволяє. Бути з нами зв'язку і обмінюватись новинами, налагоджувати співпрацю, також досконалювати наші вміння, говорити про своє, про важливе, про важливе не тільки для нас, а й для інших. Дякую на цьому так, ми спасибі, прощатися. Спасибі, що прийняли запрошення. Спасибі за запрошення. Я думаю, корзу варта того, щоб про неї говорити в ефірі. прямому, ще про неї знала вся Україна. Тому до нових зустрічей окремо подяка пані Клавдії. Перетас, перекажете їй. Добре, добре. Я а, добре. дякую, пані Клавді. Дуже, дуже дуже дякую. Приходьте і розповідайте про свої свої напрями. До нових добре. зустрічей. На все добре. На все добре. Mm -hmm. До свидання.